27 сечня свет згадує жертв Холокосту. Самый в этот день, 45-го года, радянські войска звільнили табір с Освенцим. Шановаты память миллионов мучеников до монументу жертвам нацизму пришли житомиряне. Этот день в этом году совпадает с 70-летием освобождения города Житомира от нацистов. В городе Житомире было убито более, 800, более 100 тысяч военнослужащих и мирного населения. В том числе более 70 тысяч это были еврейские национальности. Это были дети, это были женщины, беспомощные, которые не могли дать отпор фашистам. Благодейный центр Хасид Шломов уже много лет собирает информацию про въязни в Освенцему среди житомирской громады. Сегодня мы занимаемся этим и пытаемся все-таки выяснить, сколько же было именно в Освенцебе, сколько погибло именно там, сколько было угнано. Но основная масса Іврії в Житомира і Житомирська області була розстріляна на малых малих населених пунктів. У Цьому місці серед тисяч загиблих представники різних національностей сюди не тільки в день пам'яті жертв холокосту, але в інші поминальні дні традиційно приходять представники циганської громади. Вот зі воздидовжика э, розстрілян дом И привезли цыганских детей, это мы не знали, потому что семьи там еще какие-то остались, какие-то тут спас, спасли были одну цыганку, рискуя жизнью. Она выжила, семью большую имею и мы поэтому и многие знаем. А то, что дедом был расстрелян вот здесь возле Довжика, это уже в архивных данных мы нашли. И часть траурной церемонии сгадала и праведники в Свиту. Я хочу выразить благодарность э, тем украинцам, русским, э, армянам и другим национальностям, которые в дни э, войны не, поб... не боялись помогать евреям. Та правідника міра традиційного мітингу біля монументу цього року не було у зв'язку з трагічними подіями в країні. Провели молебен на честь невинних жертв і за мир в Україні.